выйти прямой эфирчик. Пока в пробарях. Всем привет. Блин, что трясет-то так? Наконец-то прямой эфир. Ну, я так просто подумала. Ехать еще 50 минут. Сплошные пробки. Поэтому выйду. Почему все думают, что я левша? Потому что камера зеркалит. Вот они и думают, что я левша. Зови Крис. Крис пусть сама в своем прямом эфире сидит. Ну и она на работе. Не замерзла? Ну, я ж на машине, вроде не замерзла. Как дела в личной жизни? Все так же. Ничего новенького. Я одна. Какой у тебя филлер в губах? Я не знаю, ребят. Все вопросы к доктору Адель. Маленький, да, в садике. В Бронницах не была. Еду я сейчас на данный момент на почту отправлять посылки. Ух, какие песни. Да какой расклад на сегодня? Все то же самое. Вот все то же самое. Косметика, косметика, отправки, магазин, сад, дом. Одно по одному. Я уже очень устала за эту неделю. Каждый день куда-то ездить, я уже задолбалась. Глеб не извинился. Не знаю, я с ним не на связи, он мне не звонил, не писал. Которое фото в интернете. Я не знаю, в каком он там состоянии, я ж рядом там не была. Этот неловкий момент, когда параллельно со мной машина ДПС, а я затонирована. Блин. Я занимаюсь корейской косметикой. Что делать, если кровь двуличная? Делайте выводы, да и все. Общаетесь с ней, ну, постольку, поскольку, и все. Вы же с свекровью живете, а с мужем. Крис одна или парень есть? А вот это у Крис спросите. Как его родители отреагировали на всю эту историю, я не знаю, я не спрашивала. Почему цены дешевые у тебя на товар? Ну, как сказать дешевые? Средний сегмент. Кто-то еще говорит, что это дорогое. Ну, то есть, там, например, крем с 1500, люди уже начинают выпендриваться, что дорого. Ну, кому как. Нет, есть еще дороже. Есть и за 5, и за 10, и за 15. У меня такой средний сегмент. Ой, менты. А родители Миши не помогают? Нет, не помогают. Передавай привет Беларуси, привет большой Беларуси. В том году мы у вас были в Минске, в Витебске. Обожаю драники. Мы там 5 дней были с Инкой, и все 5 дней ели драники вообще в разных вариантах. Я бы съездила, конечно, еще. Оп-оп-оп. Тише, тише. Приятно слушать. Ресницы офигенные, свои же. Да, конечно, мои. Я уже давно не наращиваю. Так, секундочка. У нас какие-то непонятки произошли. Только на косметике заработали.
Ну, 90% моего дохода, да. Это косметика, продажа. Не скажу, что супер много, прям вот хватает, тык-тык-тык-тык, раскидаться везде, ну и все. Ну, хватает. И Ангарску тоже привет. Наращиванием перестала заниматься, девочки, потому что у меня совершенно нет времени. Я ударилась в косметику. Короче, это по факту приносит мне денег больше, нежели 2 часа 3 убивать на одного человека и получить 2000 рублей. Я могу убить 2 часа на дорогу и получить 5000 рублей или 10. Халат с ушками — это ой шо. Да, у меня татуаж бровей, но я еще карандашиком сама тоже подкрашиваю. Надо на него на алименты подать, так я подала. Давно уже. Смайлики, смайлики. Так, что встали? О, песня Коваленко. Я такой простой и не ебу таких красивых. Что-то такое. Привет из Греции. Привет. Машину переобула? Нет, блин, у меня резины нету, представляете? То есть съезжу, зарабатываю на резину. Ну и под заказ ее там 5 дней ждать. Так что я не знаю, когда я переобуюсь. Но на дороге более-менее, ну, на дороге нормально. Дорога сухая, езжу нормально, в принципе, не скользко, не заносит. Что обычно готовишь? Обычно ничего. Ну вот недавно цыпленка запекала фермерского с картошкой. Вот он у меня до сих пор и есть. То есть до этого я варила суп, ела его 4 дня. Сейчас цыпленка буду 4 дня есть. Нет времени готовить. А если он потребует эти алименты с ребенка, ну, надо сначала дожить еще до этого. А что он там требовать будет? Решим этот вопрос, я об этом сейчас не задумываюсь. Он может их потребовать, когда он будет в пенсионном возрасте, ну, либо недееспособный, когда Миша будет 18. А Миша, простите, 5, еще даже 5 нет. Что? У меня отец ребенка хочет остановить справку на ребенка. По документам мать-одиночка. Достой жестко, помогать, никогда не помогал, деньгами, дай свет. Ну, если он не помогал. А что ему это даст, это восстановление? Вы как мать-одиночка должны получать какие-то субсидии. Я бы тоже хотела, например, быть матерью-одиночкой по документам, чтобы еще от государства сверху что-то получать, как мать-одиночка. Потому что Глеб мне тоже не помогает. Волосы тонкие, редкие. Попробуйте масочки какие-нибудь. Масло для волос. Либо органовое, либо какое-нибудь увлажняющее. А сын тогда что кушает? Сын кушает в саду, а вечером, как правило, ну, что-то перекусывает. У него ужин полноценный в 7 часов вечера в саду. А в 9 мы уже ложимся спать. Ну, я его дома кормлю. Нет, он, конечно, может попросить меня там бутерброд с колбаской, но я стараюсь на ночь все-таки не давать. А то, не дай бог, толстый будет. Я даю ему фрукты, там, йогурт. Ну, на выходных, естественно, когда он со мной, я готовлю. Алименты не приходят, потому что он их не отчисляет. Живешь в Долгопрудном? Нет. Живу в Московском. Я мать-одиночка, ничего от государства не получаю. Да там вроде что-то полагается, по сути, какие-то там выплаты.
ведь очень тяжело без мужика. Ну, базара нет, ребят. Ну, как бы нелегко. Ну и что мне теперь? Не знаю, кидаться к каждому встречному, лишь бы только у меня мужик был? Не хочу. Подбородок съехал. Ничего мне не съехало. Это вот от этого так, ну, короче, вы поняли. Свитерок вот так прикрывает. У меня всегда вот здесь такая ямочка была. Государство не особо заботится. Ну, ребят, не знаю. Я слышала, что какие-то там должны быть. Боже, да что же здесь происходит-то, а? В этом ряду непонятном. То едут они, то не едут. Глеб наркоман, ребят. Такие вопросы прям в лоб. Я же сказала, ничего не буду говорить про него, господи. Нет, я не думаю, что сын у меня будет пухлый. Я буду следить за его питанием и так далее. Ты поддержишь общение с Бу. А что? Да блин, не могу вопросы полистать. Короче, у меня нет сил. Тут какие-то идиоты-таксисты просто. Задолбали. Простите, ребят. Отвлеклась. Вот вы встряли с мужем. Да это не мой муж. Какой бронзатор используешь? Никакой. С Крис дружишь? Мать, я стол накрыл. Так, а с этого момента поподробнее, что там за стол? Есть у меня тут один родственник, кстати, к вопросу о том, что я всегда ем. Я к Ирине в гости хожу, она как налепит, ребят, как налепит. То это самое, чебуреки, то сосисочки в тесть, то торт, то, значит, борщец, то мяско нажарит. Вот я туда хожу питаться периодически. Барзиков сказал, что ты его идеал красоты. Серьезно? Ребят, я не слышала. И Барзиков и мне такого не говорил. Когда это он успел такое сказать? Зелуха. Не, ну закон подлости. Я вышла в прямой эфир, когда была пробка, и пробка рассосалась. Если бы Глеб хотел забрать Мишу, что бы ты делала? Куда бы он его хотел забрать? Он его может содержать? Нет. Ухаживать за ним. Ну, ухаживать, может, и может. Там, накормить, напоить, обуть, одеть. Содержать. Водить в сад, оплачивать за сад. Водить на кружки. Куда он его заберет? На столе чего-то не хватает. Пузыря не хватает, мать. Коньячка или вискаря, или, может, водочки с огурчиком соленым. Вот чего не хватает на столе. Где твоя девочка? Какая девочка? У меня нет никакой девочки. Красивая. Привет, привет, привет. Тим-бирим-бин-дун. Чешется нос не к добру. У меня одной виснет. Не знаю, ребят, у меня не виснет. Сейчас я переключу музяу. Вот это вот. Колите подбородок. Да я уже давно ничего не колола. Аделька-то не в Москве. Она когда последний раз приезжала? Давненько. Я закалывала лоб, межбровку, ботокс.
И вот эти вот углы. Как стрелки рисуешь? Беру карандаш, закрываю вот так глазик, вот так немножко натягиваю и рисую. Дальше беру фломастер. Ну, не обычный фломастер, который рисуют, а косметический. Лайнер он еще называется. И по карандашику обвожу. С Михой был токсикоз, да, 3 месяца вообще дичайший. Блевала дальше, чем видела. Лежала пластом, болела башка. Нельзя было ни таблеток, ничего. Есть вообще не могла, похудела. Короче, это была жесть. Потом вот как-то на 4-й месяц полегчало. Стала жрать как не в себя. И наела 23 килограмма. Давно в эфире? Да нет, недавно. Смайлик, смайлики. Любила Глеба. Эти вопросы, блядь, про Глеба когда-нибудь кончатся. Ну, относилась к нему очень хорошо. Еду. У тебя колонки или буфер с усилителем? На самом деле это стандартная музыка в машине. Я как понимаю, здесь ничего не переделано, но музыка реально классная. И басы тут качают нормально, и все-все-все. Мне просто повезло. Некоторые-то ставят себе, ну, усилки всякие. А у меня вот такая вот музыка сразу была. Хотела бы вернуться на дом 2. Нет. Я изначально туда идти не хотела. И пошла туда только потому, что Глеб меня уболтал. Только потому, что он сказал, что нам надо туда идти. Если бы я бы не пошла сама. Да я всегда это говорила, но мне вообще ни в одно место не упиралось вот это вот на публику, на показ, все. Я бы, может, из Барского посмотрела. Но если я его эталон красоты, вот это новости. Каждый день тебя смотрю, ты уже как родная. Прикольно. У меня тоже есть блогеры, которых я смотрю, и уже так к ним привыкла, как будто они реально родные мне. Бузова дарила тебе права? Нет. Права я сама получала. Сдавала экзамены. Хотела бы иметь подругу, как ты. Прикольно. До скольки грудью кормила? 5-6 месяцев, не больше. Потом молоко пропало. Колеса переобули? Нет, не переобули. А кого ты смотришь? Да блин, блогеров каких-то, девчонок обычных на самом деле. Ну, они там не с телевизора, просто обычные девчонки. Не знаю, полазьте у меня в подписках. Посмотрите. В туалет на камерах. Во-во, туалет это вообще отдельная история, блин. Ужас. А на ногах джинс? Нет, костюм у меня. Костюм. О, песни склона пошли. Вы любите такие? Я люблю. Я смотрела и плакала. Очень разнообразный музыкальный вкус. Показывай больше своих животных. Ну да, особенно собаку. Давно магазин открыла. Ну,
года, ой, второй год получается. И я плакала. Да. А без мужчины в секс-плане тяжело. Ну, кто-то потише делаю. На самом деле, кому как. Вот кто-то не может без этого жить. Я могу. Если у меня нет мужика, я могу. Я не пойду удовлетворять свою потребность просто, ну, типа, секс ради секса, короче. Нет. Только с моим мужиком. Что за магазин у тебя? Корейской косметики, ребят. Ссылка в шапке профиля моего, Bliss Asia. Сейчас я какую-нибудь песенку еще найду. А то у меня тут Мактуб играет. Сейчас. О, вот эту хочу. Мияги. Глеб от тебя отстал? Эй! Почему ошибка при воспроизведении? Ну... Да почему ошибка? Бу, конечно, дурак, что упустил тебя. Ну, краснодарские парни очень ветреные. А с чего вы взяли, что он ветреный? Мы расстались далеко не поэтому, ну, не по этой причине, что он ветреный. Ну, пипец. Куда едешь? На почту, и у меня пропал интернет, походу. О. Как думаешь, где найдешь теперь свою любовь? Не знаю даже. Где она меня будет поджидать? Или я ее? Не знаю, ребят. Ой, я вот так же сделаю, точно. О, другой разговор. Сейчас с кайфом поедем. А песни не играют почему-то. Пропал интернет. Серьезных отношений не хотел, видимо. Ну, не будем поднимать эту тему, потому что я ее не поднимаю. Куда делся интернет, но главное, прямой эфир идет, а интернет нет. Зачем тебе любовь, если у тебя есть сын? Вот для него и надо жить. Алло! Это вообще самое, не знаю, неправильное суждение, которое я слышала. В смысле нужно жить теперь для него? На себя положить вот такой большой и толстый болт, что ли? Вы что, ребят? Понятное дело, что ребенок, он всегда будет с тобой и так далее. И живешь ты ради него, и работаешь ты ради него, и стараешься ты ради него. Но если ты встречаешь мужчину, с которым у тебя случается любовь, что мне теперь сказать? О, сорян, чувак, у меня сын, я живу ради него. Глупости это все. Вот таких вот мам я вообще не понимаю, которые забивают хер на себя и посвящают себя полностью ребенку. Ребенок потом вырастает, с дома сваливает, спасибо вам за это не скажет. А вы вот одна сидите уже в 45, уже вот эта вот седина пошла, уже богат еле толстый. Ну его нафиг.